Зачем тебе нужен этот древний гниющий труп? Арбалетный болт! Опа, отлетел. Почему она ничего не помнит? Он терновый венец на наших головах. Он гвозди в наших запястьях. Это место нужно уничтожить. Такова наша миссия. Что за богохульство они сотворили с тобой, дитя? Я каждый раз в этой игре думаю, что этот чел не успеет меня схватить. Но каждый раз он успевает. Всем приветики, друзья! Мы продолжаем Chronos The New Dawn. И это у нас уже 7-я серия. Поздравляю всех, кто дошел до этого момента вместе со мной. Начнем с небольших новостей. Я несколько дней назад удалила зуб, а точнее прошло уже 4,5 дня. Я думала, что я буду записывать в маске, и у меня обязательно будет отек лица с одной стороны, но этого не произошло. Возможно, там на первый день, через сутки что-то было, но сейчас уже ничего нет, и лицо выглядит нормально. Хотела тебе показать зуб. Сейчас я открою у себя программу. Так, зуб, смотри. Офигеть, да? Я просто, если ближе приближу, то все равно ничего видно не будет. Короче, он полежал на воздухе, я его помыла, почистила. Это 8, если что. Он полежал на воздухе и стал еще более белым. И, короче, зацени, какой он большой был. Кстати, у него 3 корня. Ну, фигово видно. Короче, зайди в телегу, посмотри там фотки, если тебя интересует мое сардаческое лицо в момент операции. Естественно, этот момент я не фотала. Вот, смотри. Он у меня был вот тут. Вот тут. Но я лучше приложу так, чтобы было понятно. Прикинь, какой он большой. Нет, он был вот так, потому что он был сверху. Обалдеть. Вот это зубик. На самом деле у меня была ситуация банальная. Ну, достаточно банальная для стоматологов. У меня был удален нижний, 8, и где-то 3 года назад. И вот за эти 3 года верхний, 8, вот он должен был так стоять, а он опустился у меня, так как у него антагониста нет, он опустился, короче, вниз и повернулся боком к щеке вот так вот. И у него еще кариес вот тут вот. Он уже был весь запломбирован. Когда-то, где-то лет 10 назад он был, у меня 8 вот это была запломбирована. И, короче, капец. Знаете, как я попросила зуб? Я говорю, я хочу маму напугать. Я не знаю, зачем я так сказала. Мне первое, что в голову пришло, знаешь, типа общаешься с человеком, и ты понимаешь, ну, что нужно сказать, чтобы именно этого человека убедить. Не, короче, я решила такую угарку сказать, чтобы мне зуб отдали. Так, ладно, поехали играть. Мы вот на этом самом трамвайчике приехали на окраину города для того, чтобы найти Элизу Зиберт, которая обитает в церкви в аббатстве на окраине города. Все, про зуб рассказала, поехали. Так что, в общем, никакой записи в маске не будет, потому что у меня ничего такого отека не было, как я планировала, как я думала. Что по прокачке? Мы с тобой, по-моему, в конце той серии... мы улучшили слоты на максимум. Все, и в следующий раз мы будем либо лимит ресурсов качать, чтобы больше химикатов носить с собой, больше шестеренок, либо реально целостность панциря. Посмотрим. В любом случае 2 ядра, 3 ядра. Ну, такое. Что у нас по инвентарю? Факел, значит, мы взяли с тобой. Болторез, я не знаю, наверное, нужен будет. Мы же все-таки в городе. Арбалет. Новое оружие, которое стреляет каким-то супер крутым зарядом. Если у тебя возник вопрос на протяжении прошлой серии, куда у меня делся второй арбалетный болт, второй арбалетный снаряд, который у меня был в инвентаре, когда мы подобрали это оружие. Я там вырезала этот момент, ну, в общем, я его выстрелила случайно. Ну, полуслучайно, короче, но этот момент не попал под запись прошлую, потому что тогда я просто ходила и искала как раз вот как выйти, как дальше пройти. Я решила этот момент вырезать, но я использовала, говорю, 1 снаряд арбалета против одного противника, и второй я выстрелила, считай, просто так. И самое-то интересное, что, вот посмотри, патроны карабина, дробовика, пистолета, и мы не можем создать патроны для арбалета МТ-1020. То есть, я так понимаю, что это супер мощное оружие, патроны к которому мы будем только находить где-то. Была, короче, у меня идейка перед записью, то что вообще убрать этот арбалет из своего арсенала и с ним не ходить, раз на него нет патронов.
и мы скрафтить их не можем. Но 2 слота, и у нас уже есть болторез, и у нас есть ремкомплект средний. Ну, типа, давай пока вот так вот походим. Я загрузилась в сохранение, больше сохраняться не буду. Все, поехали. Ну, а чё как получается? Наверное, мы должны пройти туда, и так как ядра аномалии не видно, мы ядро это откроем где-то вот здесь. Ну, скорее всего, так и будет. Все, грядет спасение. Блаженны те, кто способен отличить гнев Господа от исполнения его обещаний. Не бойся, присоединяйся к нам. Под нашей крышей мы примем его вместе. Мы присоединимся к его милости. Церковь последних дней. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так и что-то пропустили. Что-то мы явно пропустили. Какие-то энергии. Я вот почему не хочу менять Лидию, не хочу убирать ее из филактерии, потому что она реально увеличивает энергию. Прикинь, на каждый сбор энергии у тебя лишних 20 единиц, лишних 10 единиц. Это за короткий промежуток игрового времени дает тебе дополнительную 1000, например. Не бойтесь перелома. А дополнительная 1000 это же, ну как? 1000 это 10 патронов, считай. Или не 10. 1 патрон это 100. Ой, ну короче, все поняли. Стоп, это капсула? Нет, не наша. Наша капсула для пробуждения. Нет, вот она. Стоп, что? Гравитация. Ну, мы с тобой попали в самую какую-то новую область. Не в самую новую, а в самую супер новую для нас сейчас. Опять остатки кухни. Так, энергия, металлолом. Прости меня, дорогой. Я знаю, ты будешь в ярости, но если это действительно конец, я хочу провести свои последние дни с другими людьми. В церкви. Я никогда не была особо религиозной, но если не сейчас, то когда? Я боюсь смерти. Но еще больше я боюсь умереть в одиночестве в этом карантине. Не верь тому, что говорят по радио и телеку. Все это ложь. Помощь не придет. Я буду молиться за тебя, Хелена. Ну, так-то разумно. Так-то разумно, действительно, сидеть дома и просто ждать конца. Либо присоединиться к другим людям. Ну, все-таки люди существа социальные. А как ездить вот на этой штуке? На Ctrl, на E. А почему я не могу? Я не на гравитацию, что ли? Я же вот стою на пластине. Почему-то мне не давало прыгнуть. Отсюда ядра аномалии не видно. Ну, говорю, скорее всего, мы откроем дорогу. Просто не сразу. Что такое случилось? Что у меня такое произошло, что я не прыгаю? Почему вот я сюда не могу прыгнуть? Пройти, что ли, надо? Ну понятно. Мы с тобой просто разучились гравитацию мутить. Проход? Лол, что? Энергия. Вот халявные 30 энергии. Уберешь Лидию, и ничего этого не будет. Как-то фигово. Агент Каттерс. Девочка с фарфоровой маской. Девочка с фарфоровой маской. Это, короче, разработчики этой игры Bloober Team отсылают тебя к другой их игре под названием The Medium. Можешь пройти, если интересует. Ну, как бы, в принципе, ничего, такая игрушка. Знаешь что? Вот, короче, это идет уже 7-я серия Кроноса. И я тебе в самом начале, когда первую серию записывала, я забыла сказать то, что игра под названием Blair Witch, Ведьма из Блэр, она же как раз от этих разработчиков. Я эту игру проходила 1 раз для себя, 2 раз для канала. Это было где-то 2 года назад. То есть я ее перепроходила под запись. То есть, понимаешь, просто на минуточку, я не прохожу игры на 2 раза. Вообще практически никогда. Я никогда этого не делаю. Для какой-то концовки или для чего-то еще. Я никогда этого не делаю. Насколько мне должна была понравиться игра Blair Witch, что я начала проходить ее 2 раз. Я как бы хочу сказать то, что
самую главную игру от этого разраба, которая мне понравилась, лично мне, не знаю, как тебе, но мне понравилась. Я забыла ее упомянуть. Так, ладно, полетели побыстрее. Мы сейчас болтать с тобой 3 часа будем. Хотя, ну да, 3 часа, у нас же продолжительность серии. Чего бы нам не поболтать? Что мы сюда еще пришли-то? Так, а откуда я прилетела и куда надо? Это я назад иду? Не, вполне вероятно, что я иду назад. Нет, ящик не сломанный. Подозрительно тихо, знаешь, никто на тебя не выпрыгивает. Это подозрительно. Доктор Зиберт говорит, я ничего не помню. Я его потерял? Он не был в безопасности. Он, наверное, про путника говорит. Да, кстати, наша главная миссия — это найти Элизу, а через Элизу найти того самого путника, которого называют исследователь. Что за исследователь? Действительно ли он на нашей стороне? Я не знаю. Без понятия. 3 тайны Фатимы. Праздничные мессы. С мая по октябрь, 13 числа каждого месяца в 18:00. Молитвенное бдение круглый год. 13 числа каждого месяца с 11 до 21. Отпущение грехов. Отпущение грехов 1-3 мая. 2 наша Богородица Фатима. 13 сентября. А почему Богородица именно Фатима? Это что такая за новая религия, которую я не знаю? Какая-то комната, а вот здесь прохода нет. Ну, похоже, нам сюда. Ага. Ну, тут явно кто-то есть. 100%. Священное покаяние в часовне примирения. Значит, будние дни, воскресенье и праздники. Вот записывай расписание, если хочешь прийти. Настало время воссоединения. О, логово лягушки. Лягушка. Вот этот... не, он не живой. Не живой, с адаптером я здесь не вижу живых. Ну, в заколоченной комнате кто-то сидит явно. Так, а чем мы его будем бить? Вот этим оружием, которое не заряжено? Дробовичком. А, так а если там настенный? Вот как он успел? Типа, получается, у него скрипт сработал раньше, чем я отошла. Я уже отошла, и он после этого меня схватил. Еще один. Ну вот знаешь, конечно, 4 дня после удаления зуба и еще... Ой-ё. Еще, конечно, вот это вот место, вот у меня сверху здесь вот удалили, но как бы... А если так делать? А так челюстью делать, ака? Как-то чувствуется. Самое главное после удаления — это не допустить воспаления в этой области. Это все, что нужно знать. Остальное все приложится. Но надо пару недель, чтобы зажило. Так, мы пошли какую-то искать пасхалочку, типа какие-то новые данные, да? Я знаю, это непрофессионально. Но иногда я боюсь, что сделал ошибку, притащив тебя сюда, говорит Зиберт. Потому что это опасно? Дэвид, да ладно тебе, такое могло произойти где угодно. Да, хотя меня кое-что беспокоит. Почему оно хотело говорить именно с тобой? Подтверждение, кстати. Это он. Он человек. Она сказала не человек, личность. Она сказала нет. Да, прости, он не впервые здесь появляется, правда? Ты его знала еще до металлургического завода. Не так ли? Дэвид, я же говорила тебе. Лучше тебе... Вероника, мне нужно знать.
Да, тогда мы встретились. Но это не значит, что мы не знали друг друга раньше. Подожди, что за жоподробительный момент сейчас был? Во-первых, был кривой перевод. И, кстати, в прошлой серии тоже были моменты кривого перевода, которые пришлось зачитать, и уже не успела ничего исправить, потому что диалоги идут, и я не могу вставить слово. В общем, ладно, сейчас был перевод такой, смотри. Он говорит... Она говорит, he is a person. Person, то есть персона. Персона — это не обязательно human, не обязательно человек. То есть нам здесь переводчик перевел, что да, он человек, гость, то есть пришелец, то есть путник, действительно является человеком. Но это косяк перевода. В данном случае person — это персона. Личность, можно сказать. Но это точно нам не говорит о том, что это человек, именно как биологический вид. Вот. Очень интересно сейчас было. Почему-то Зиберт подразумевает то, что... Не подразумевает, а как сказать... Предполагает, что Вероника была знакома с исследователем еще до того, как они встретились на металлургическом заводе, потому что он сказал всей этой группе, когда его поймали в клетку, он сказал всей этой группе людей, то, что будет разговаривать только с одним человеком, и это Вероника Каминска. И действительно, это странно, она что-то скрывает даже от Зиберта. Ну, если она от Зиберта что-то скрывает, то да, от нас-то 100% она будет скрывать. Зиберт, куда тебя нелегкая понесла? Когда вернешься, сразу же позвони мне. В, Вероника? Мы чё, в квартире Зиберта? Или мы просто в какой-то, как бы, этой многоэтажке? О! Не знаешь, кажется, разрабы, вот чем дальше проходишь, тем более какие-то сложные завихрения они делают. Тем более сложные становятся локации. А что по патронам все плохо? Так, я стараюсь ничего не пропустить. Бочку зачем дали? По какой причине у меня здесь бочка? Это кто-то не живой. Опять бочка. У нас еще какое-то убегание будет? А, вот это бронированный. Еще кто-то? Оба прям попец. Угу. О, вот этот насосался, кстати. Так, а что делать? У меня оружие только с шариками. Вот это сильные противники. Надо что-то мутить. Так, а что, в рукопашную его бить? А, ну реально. Реально в рукопашную. А я думаю, что они бочки тут поставили? Так, ну ладно, выдвигаемся дальше. Эх, факел халявный потратился. Это мы где? Что там на улице такое? Ага, перед тем, как прыгать, надо осмотреть. А, ну там, смотри-ка, что-то есть. Там какие-то технологии путников, так называемые. Да-да-да, вот что-то, например. Ремкомплектик. Как статуя. Камень. Дышит. Я хочу жить. Это говорит скульптор. Я не могу дышать. Скульптор Энтони Сурма, который у нас в филактерии сидит, с нами внезапно заговорил. А это что, прям все подарочки? Пистолета, карабина.
Ну, хотя бы жить можно, жить можно. Правда, такое ощущение, то, что мы с тобой ходим просто вот практически на нуле. Дробовик пустой, например. А, ну да, у нас же крафт есть. Гильза дробовика сделали. Ремкомплект малый сделали. Дробовик. Что-то будет. Вот сохранение пошло. А, это просто переход, кстати, на другую сторону. Все, говорит, мы тебя не выпустим. Тревога. Конфликт. Во! Это сороконожки вылезли. Ну, алло. Оранжевая. Красная. Оба, и все. А, смотри, еще одно ядро аномалии. Давай, знаешь, что сделаем? Выжигатель вот так вот им кинем. А вы что, выползли-то? Блин, фигово. Блин, фигово. Так, вот это взорвалось. Ай, патронов нет, патронов нет. Хорошо. Ну, тут бочка хорошо дамажит. Тихо, тихо, тихо. Так. Ну, что-то много их. Тихо, тихо, тихо. Сюда иди. Так, я просто пытаюсь вычислить, как же мне получится здесь с ними подраться. Дробовик, фигня какая-то. А у меня все по нулям. Не, ну жесть, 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 жесть. Я была не права, я разучилась играть. Я как-то в этой схватке, я вообще дамаг просто, как сказать... Дамаг отхватываю только так. Хорошо, это все. Но вот на бочке они хорошо реагируют. На бочке, на выжигателе, вообще на огонь. Ну да, вот только так. Продолжить нашу работу. Сейчас посмотрим. Ничего мы не упустили, потому что патронов чуть совсем нет. Вот сюда никак. А, мы обратно на сохранение. Так. Давай пузырим. Ремкомплект малый. Так, где у вас тут выдают факелы-то? Факелы вот тутя. Тутя, так. Ничего нет. Я не знаю, куда мы пройдем дальше, поэтому я предлагаю купить здесь патронов. Карабина, дробовика. Дробовика, так, и карабина сколько продают? 9. Кстати, энергия 18 тысяч. Ну, чуть-чуть попозже, вот на следующей станции сохранения я, наверное, что-нибудь прокачаю. А сейчас пока что нет. Выжигатель один тоже можно. Ремкомплект средний 600. Так, зарядка. Это что? Так, пистолет 8. Дробовик 2. 18 на вот этот, на оружие с шариками. Как он называется, кстати? Дротик. Стрельбы очередями с высокой скорострельностью. Окей.
Починили, короче, пофиксили аномалию, и теперь все окей. Теперь можно спокойно проходить. А, что-то еще выпало? Ну, вот то, что есть бензина, там прям написано бензуна, видишь? То, что там есть бензуна, я даже не знала. Я хочу еще осмотреть окрестности, потому что даже в машине может что-то быть. Пару раз мы 100% в машине что-то брали. То ли энергию, то ли что. Так, ну нет, только ящики. А можно обратно прыгнуть? О, загадка. Так, это, по-моему, на Z или на Ctrl. Как там менять-то эту штуку? На X. Ага, и что вы предлагаете? А зачем я сюда лезу? Что-то... А, вот до сюда подрубить надо. В окно, что ли, надо вести? А, не. Нормально придумали. Они совсем спятили. Если так будет продолжаться, зараженные из всех окрестных деревень придут сюда. Забаррикадируй двери, не выходи из квартиры. Держись подальше от этих психов, как от прокаженных. А вот и пригодился болторезик. А это что? Ядро? Это же ядро, да. Ну вот тебе болторез. Болторез всегда должен быть с собой, получается. Так, окраины проверили. И открыли вот этот вот проходик. О! Аномалия здесь мощная. Точка погружения должна быть внутри нее. Внутри церкви. Военная рация — ценный предмет. Чую, какая-то драка сейчас будет. Бочки дают вовсю. Ага, фиг пройдешь. А, ну может вот тут можно пройти. Бочки дают, бензина. Танки опять подъехали. Ну что там, будет на меня кто-то прыгать? Кто самый смелый тут, выпрыгивать будешь? Это напоминает дорогу к металлургическому заводу. Не, ну, если стоят бочки и никого нет, значит на обратном пути. Они все равно тебя достанут, понимаешь? Просто не сейчас. Химикатус. Ага, да ладно. А, ну конечно, ядро и военная рация, у меня все забито. Как жить дальше прикажете? Это мы, ну реально, мы подошли близко прям. Кто посмел? Следовать координатам точки погружения для войти в место наших ордалий. А кто такие ордалии? Что вы там делаете? Еще один пройдоха. Еще одно отродье. Этот голос, он шел не изнутри. Это не сущности. Ну, это, наверное, какой-то противник очередной. А может быть, это сама Элиза? Прими перелом.
То есть мы уже в каком-то прицерковном участке. Блин. Хотела в рукопашку без дамага подраться. Энергия 440. Чую, это будет большая локация. Ключ? В связи с временным недомоганием отца Войцеха все приходские вопросы направлять дежурной сестре. О, они продают фигурки. Всяких святых, наверное. Интересненько. Отец Войцех решил пойти на металлургический завод. Я сказала ему, что люди, которых там держат, не просто так сидят там на карантине. Это необъяснимая болезнь, вспышки которой происходят по всему городу, должна быть очень заразной. Я пыталась его остановить. Я говорила ему, что он все еще слишком слаб для такой миссии. Бог даст мне свою силу, когда я донесу его слова тем, кто верит в Господа, обещал он. Этим людям нужна наша помощь, Элиза, сказал он. Отец Войцех говорит, что людям, собравшимся здесь, больше всего нужно что-то, что даст им ощущение нормальности. Неужели они внезапно это почувствуют, став ближе к Богу? Он сказал, что в его отсутствие остальные сестры должны слушаться меня. Он сказал, что если мы хотим выжить, мы должны держаться вместе и действовать сообща. Я не подведу его. Я буду направлять всех на путь истинный. Ну, в общем, мы уже поняли то, что дочь Зиберта, она монахиня, похоже. Что, кстати, очень похвально. Это сохранение или что? Подрубить что-то надо? Выжигатель, нет места. Вот это вот меня смущает. Что это? Куда ведет? Почему какие-то провода отключены? А, открыли путь. Тогда я не понимаю, зачем вот эта штука. Это же электрическая штука. Так, короче, выжигатель, если что, лежит и нас ждет. Найти способ открыть дверь церкви. Вот эту главную, типа. Нет места в инвентаре, котел. А, загадка даже такая. 6 ангелов в колоннах, прекрасные, высокие и величавые стоят. Их щит и меч находятся у врат. Дитя сидит слева, а серп подле него. Трезубец там, где котлу стоять не дано. Один ряд выкован из стали, другой порождает жизнь. Выстрой их правильно, и врата с места сдвинь. Сколько нужно предметов? Щит, меч, дитя, серп, трезубец, котел. 6. 6. Так, ясно, здесь этого не хватает, здесь тоже не хватает. Нам нужно найти 3 штуки. Ну, обалдели, 3 штуки? А кто их спер? Кто украл все это? Поджигаем. Почему бочка внутри стоит? Бочку, разработчик, надо ставить снаружи. Так, ну это все неживые. Пока что я пытаюсь сориентироваться на этой новой территории, ничего не понимаю. Как бы, ну да, церковь, там вот разлом находится, скорее всего. Потому что, видишь, аномалия висит. Чтобы зайти, сейчас нет смысла переставлять вот это вот все. Там нужно освободить инвентарь и найти 3 недостающих предмета. Где-то что-то есть проход, наверное, здесь. Где-то в этом районе.
Пистолет. Спасибо. А, ну... Погоди, мне дали арбалетный болт, боеприпасы для арбалета. А в какой момент это произошло? В какой момент мне дали мощный арбалетный болт? Это реально его направлять на кучу врагов или на босса? Вообще, это круто будет. То есть, ну это стоит того, чтобы носить это оружие в инвентаре. Прикольно, но в той стороне ничего не сделать. Тогда, значит, тут что-то. Ну да. А, вот сохранялка. Гильзы, так, карабина. Чего? Предохранитель прям тут? Интересно разраб сделал. Еще раз ZXX. Так, а что делаешь? Может по потолку повести? Вот там была штука, с которой соединить надо. Пойдем сразу соединим. Вот тут вот. Или я неправильно веду, не знаю. Нет, правильно. Правильно я завела вот сюда вот. Только видишь, я пока не играла неделю, я забыла, как управлять. Мне нужно некоторое время, чтобы вспомнить. Пи-пи-пи. Ключ от кладбища. Не, ну я не... Ядро? Надо что-то с этим делать. А, например, что у нас там есть? Убирать, да, вот это ядро убирать и продавать штучку. Хорошо, давай все по порядку. Продавать военная раса, ценный предмет. 3500, но энергии 22 тысячи. Надо что-нибудь улучшить. Арбалет, пусковая установка. Не, это реально пусковая установка. Радиус взрыва 8000. Скорость зарядки 8000. Размер обоймы. Ну, а зачем делать размер обоймы, если у меня 1-2 патрона только игра дает? Радиус взрыва увеличить. Со 100% до 150. Вот даже не знаю, надо это или нет. Что насчет... так, выжигатель, взрывчатка. Пистолет, огневая мощь увеличить. Потому что пистолетом пользуемся постоянно. Стабилизация это нужно для того, чтобы ты, когда целишься в ногу, попадал в ногу, а не между ног. Типа целишься в ногу сейчас, а попадаешь в руку. А надо, чтобы было не так. 9000 дробовик. Дротик карабин. Оружие с шариком. Все, 7900 я оставляю. Потому что локация большая, скорее всего, какой-нибудь файт будет нереальный. Поэтому нужна энергия для того, чтобы все это потом купить или что-нибудь сделать. Закрыто по-любому срезик какой-нибудь. Так, ядро я не положила. Ядро поехало. Что еще мне мешает? Дробан. Это выжигатель где-то взять надо. Выжигатель, да, вот он. Так, а здесь что такое? Ключ, который открывает ворота кладбища. Супер круто. Но ворота кладбища это, скорее всего, направо. Вот где мы недавно были. Выжигатель убрать, что ли? Я не знаю. Зачем они сделали вот это отдельная комната, я не пойму. Здесь как бы прохода-то никуда нет. Просто комната ради ключа и ядра.
Так, ядро уходи, выжигатель приходи. А что ремкомплект средний? У меня накоплен средний, большой. Гильза дробана. 4 выжигателя накоплено. Не, ну я думаю, мне пригодится. Я, кстати, некоторое время назад в телеграм-канале писала то, что прохожу Алана Вейка 2. Так вот, я его уже не прохожу. У меня настолько задушила игра, то, что я ее просто удалила. Она занимает на диске больше 100 гигабайт. Настолько было душно. Я просто сдалась, я не смогла. Это просто какая-то жесть. Поначалу казалось все весело и интересно. И вроде как прикольная задумка, интересно сделали. Но потом все. Я не смогла это вынести и удалила игру. И знаешь, мне даже не жалко. То есть мне даже не интересно, что там будет происходить дальше. Честно. Пилигрим, выполняющий волю нечестивых. Это я, что ли? Нет, не пилигрим, нет. Путник. Ведь именно этим ты себя считаешь. Ну да, я считаю себя путником. А что в этом такого? Это незаконно как-то? Проход. Стоп, сначала вот здесь. А, вы проверяете меня на болторез? Так у меня это есть. Вау. Кысик. Кысь-кысик. Здравствуйте. Как тебе вообще удалось сюда попасть? Это Фрея. Фрея, красавица. Спасибо. Наверное, достать это было непросто, так ведь? Ключ от кабинета отца Войцеха. Котик опять с сюжетным предметом. Ну, мы не знаем, что такое кабинет Войцеха, где он находится. Но попозже мы это выясним. Очень много всего дают. Это что, типа намек, что 2 ядра надо было тратить на расширение этих... расширение места для химикатов и всего прочего? Братья, сестры, радуйтесь! Радуйтесь, ибо Господь в своем терпении и милосердии решил дать нам шанс доказать свою веру перед концом времен. Глупцы! Глупцы те, кто боится перелома, который ведет к спасению и единению с нашим долгожданным Отцом. Давайте помолимся за них. Ибо в своей гордыне они верят, что могут остановить Божий промысел, предсказанный Священным Писанием много веков назад. Не нужно бояться, ибо только через перелом мы обретем спасение. И когда мы вскоре встретимся с Отцом нашим, Он вознесет нас к себе. Избавьтесь от страха и позвольте Богу переделать вас. Записка называется «Будьте бесстрашны». Ну, пароход оказался только один. Это опять глюк, который меня обманул. Какая-то криповая локация началась, тебе не кажется? Вот это не капсула путника, это как бы освещение. В самом-самом начале мы видели то, что путники, да, падают в такой же капсуле, но она больше. А вот из этих капсул просто был свет. Вот из этих маленьких. Ты лжепророк? Или, может, ты зверь? Кто из вас заставил нас взглянуть ему в лицо и испугаться? Как черви, которыми мы стали. Мы в стенах, в земле, в воздухе, которым ты дышишь.
Так, этот промазал. Вспоминаем, как играть в Кроноса. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну-ка, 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 в башку получится? Получилось. Получилось 2 раза подряд. О-о-о-о. Дробовик. В кучу собираемся, пацаны. Блин. Хорошо. Хорошо. Вот этот красный, его можно добить. Я просто увидела, что он красный. Блин. А, ну бочкой еще можно воспользоваться. Так, может вот этим? Хорошо, пошло. Так, а где еще тут бочка есть? Что-то очень много врагов. Ага, ну пока я стояла на месте, он меня уже прицелился. А, тут много бочек, и зачем я тратила патроны тогда? Не понимаю, зачем я тратила патроны. Вот этот уже в броне. Блин, фигово. А вы можете сюда подойти? Вот сюда можете подойти? Ну да. Но он зеленый. Как бы удары по нему не проходят, потому что он бронированный. Так, один дробовик есть. Нормально. Что по бочкам? Да, вот бочка. О, какая-то новенькая с вентилем. Отлично. Отлично, только нужно что-то еще. Да, вот, например, сумочка подойдет. Сюда, сюда, сюда. Это сейчас он не промазал, он промазал, короче. И я промазала. Так, что-то горючее. Что-то горючее у вас еще есть тут или не, или как? Или нет, или как? Не, похоже, своими силами придется как-то добивать. Да. Что ты пытаешься здесь найти? Надежду? Все, что осталось здесь, превратилось в свою же противоположность. А вот это, кстати, реально капсула. Ух ты! Так,
ну вроде в целом патроны восполнились. Дробовичок посмотрим, ну 2 только. Ну 2 это не 0, правильно? Я хочу еще раз обойти вот это вот место. Ага, посмотреть, вдруг что-нибудь лежит. А чем поджечь? Чем поджечь? Ага. Сейчас бы, знаешь, по бочке не попадать. Как можно не попасть по бочке? Так, ага. И куда мы выводим? Куда мы выводим электричество? Так, я пока не пойму. Где приемник-то? Может быть, он где-то тут? Ну вот эта штука, это же не оно. Ну хотя, что мне стоит попробовать? Да, попробуем сюда привести. Не коннектится. А вот сюда коннектится. А, ну да, вот что-то вот там. Это можно было предположить. Ты видишь то же, что вижу я? Ты здесь, чтобы воссоединиться с остальными? Нет. Нет, это другой. Мы можем это чувствовать. Что за богохульство они сотворили с тобой, дитя? Неужели высокомерие падших исказило не только твое тело, но и разум? Путник опять помер. И чё, мы пойдем в катакомбу, что ли? Мне нравится эта локация. Красиво, интересно сделали. Так, а что у меня? А, у меня лечения-то нет. Представляешь? Горючий факел или выжигатель? Ну а что? Пусть у меня будет 2 выжигателя. Почему нет? Здесь ничего нету. Мне всегда нравятся всякие катакомбы, всякое такое. Отец Небесный, в эти темные и смутные времена помоги мне силой своей и направь меня. Отец Войцех все глубже и глубже погружается в свою тьму. Он не только потерял зрение, но и разум его помутился и ослаб. Меня назначили присматривать за ним. А, если у нас отец Войцех заболел, может быть, мы с ним драться будем? Каждую ночь я приношу ему хлеб и воду. Господь щедр. Он дал мне крепкий желудок, чтобы я могла мыть его изуродованное тело и убирать его комнату. Пока я ухаживаю за ним, он пытается давать мне указания и послания, чтобы я передала их сестрам. Некоторые речи сложно понять, он их буквально выкашливает. В некоторые сложно поверить. Многие из них нужно доводить до ума и исправлять. Мне кажется, эта болезнь отняла у него былую силу духа и сделала его сентиментальным. Мне жаль этого старого священника. Однако я знаю, что здесь нет какого-то скрытого божьего промысла. Просто этот старый дурак был неосторожен. Я не буду такой. Я закончу его работу. Аминь. То есть получается, что дочь Зиберта захотела продолжить миссию Войцеха?
Типа, раз уж он заболел и сошел с ума, то она за главного теперь будет. Не, ну почему бы нет? У всех свои убеждения. Катакомбы — это просто огонь. Красное здоровье, смотри. Откуда звук и справа, и слева? А, ну конечно. Куда же без вас-то, без настенных пацанов? Поджигание, но откуда его осуществить? Что же мне поджечь такое надо? Я, знаешь, я каждый раз в этой игре думаю, то, что этот чел не успеет меня схватить. Но каждый раз он успевает. Как они хотят, чтобы я подожгла это? Ты думаешь, тебя тоже послали? Не так ли? Нет, Пилигрим. Нет. Ты была рождена. Да. А потом тебя переделали. Тебя обманули. Как и нас. А вот это не сработает. Выжигатель в этом случае не сработает, потому что нет врага, который бы его затриггерил. Соответственно, мы надеемся обыскать эту комнату, когда будем идти назад. Бежит. Мне интересно, кто все-таки с нами разговаривает. Ну, судя по голосу, это не отец Войцех, потому что у него бы мужской голос был. Это реально Лиза, пока ухаживала, за ним заболела. И ей тоже хана. Мы те, кто увидел свет и не пошел на него. Мы те, кто отверг дары ложного бога. Те, кто отказался присоединяться к демону. Объединение. Легион. Фрагмент статуэтка ребенок, выполненный из золота. Похоже, его должна держать фигура побольше. Это, конечно же, для прохождения загадки. Ага. Короче, для открытия входа в церковь. Жестко, кстати. Какие-то сороконожки пошли ненормальные. Не, вот этот яд, он прям очень сильный. Как бы переигрывать не пришлось. Видишь, здоровья нету. Здоровья-то нету. Убежать, что-нибудь подобрать, что-нибудь скрафтить. Нет, скрафтить я не могу. Я могу подорвать бочку, но враг не подходит к ней, чтобы я ее подорвала. Хотя...
Может быть, удастся ее сбить? Я сбила кого-нибудь или нет? Выжигатель висит теперь на потолке. Вот если я так пойду, может, она так взорвется. Она не взрывается. Так, надо подвести электричество и самое главное не помереть. Это было очень самонадеянно. Прямо чересчур. Ну здоровья-то нету, здоровья нету. Так, быстрее, что делать будем, что делать будем? Это сейчас насосется, конечно. Так, можно привести их вот на вот эту бочку. Не, он сосет. Не, ну да, что-то замесы прямо жесткие пошли. Так, а меня подгрузило после фейла вот сюда. То есть, где мы прямо переходим в эту область. И так как у меня с собой только один ремкомплект, и то он маленький, давай вернемся и походим по близлежащим местам. Близлежащим. Возможно, мы чего-нибудь пропустили или найдем какой-нибудь лут. Отсюда мы зашли. Просто я хотела сгонять обратно. Но потом подумала, может, посмотрим тут. Вот, например, вот это место мы тут были. Как бы навряд ли. А здесь даже, что там, металлолом и пистолет. Благослови меня, Отче, ибо я согрешила. Моя последняя исповедь была вчера. Сейчас сложно сказать, если честно. Я чувствую, что мой самый тяжкий грех — это все еще сомнение. Господь всемогущий, я знаю, что ты направляешь меня и посылаешь знаки для испытания и укрепления моей веры. И все же я испытываю сомнения, ведь этот путь испытаний и страданий не похож на то, каким я представляла единство во Христе. Но раз уж мир идет к концу, видимо, так и должно быть. Просто, как бы наивно это ни звучало, но я всегда представляла огонь и свет. Может, это то, что нас все еще ждет? Может, свет придет? Мы на это надеемся. Мы просим прощения за эти и другие наши грехи. Ну, что это? Гильза дробовика. Ну, тоже хорошо. Тоже хорошо идти на такое количество пацанов с 2 гильзами дробовика. Это как-то странно. Поэтому идея осмотреть все здесь близлежащее кажется адекватной. Может, вернемся назад? Не, ну, а что делать? Мы же не знали, что будет. Мы не знали, что будет нереальная драка. Кстати, вот в этой комнате может быть вполне какой-нибудь ремкомплект, но как ее открыть без факела, непонятно. Вот если бы мы знали, что там на нас нападут, тогда бы мы классно к этому подготовились. Комната запертая. А я что, первый раз ее вижу? Мы вообще тут не были? Вот это прикол.
Стоп. А как пройти к запертой комнате? В дырку можно стрелять? Не, бесполезно. Не, я думал, что-то пропустила эта свечка. Вот это вот как? Вот как сюда пройти? Это что-то вот здесь находящееся. Так это и есть вот эта комната, к которой факел надо применить. Интересненько сделали. Ну, как бы разработчик тебе говорит, либо бери с собой факел, либо давай до свидания, иди погуляй. Потому что выжигателем ты там ничего не сделаешь. Выжигатель надо затриггерить сначала, чтобы он взорвался. В общем, я сгоняла до сохранения, которое находится аж на самом входе в церковь. Что я сделала? Я выложила супер-гипер оружие, которое с одним патроном у меня, у которого огромный такой взрыв-выстрел. Взяла себе 2 ремкомплекта, купила патронов, 2 выжигателя, факел. И все, погнали на то же самое место. Сейчас мы его точно пройдем, но с 2 средними аптечками. У меня было с собой, если что, 1 маленькая, которая восстанавливает 1 деление здоровья. Это очень мало. Теперь у нас есть все шансы. Так, вот с этой комнатой мы с тобой... блин. Мы же вот что еще за факелом-то ходили. Давай применять. Ну, конечно, конечно. Вот обязательно было меня хватать. А как-то невозможно открыть все равно дверь. Как бы она подперта там. Не совсем понимаю, а что тогда делать игра предлагает. То есть я зашла чисто за химикатами. И стоило это того? Стоило ли это того, что я ходила целых 2 минуты до сохранения? Не, ну без факела остались. Могли бы и дать. Так, ну дробовика у меня 7 патронов. Очень даже неплохо. Обратно, обратно нам в решетку. Ну, я вроде разыгралась, привыкла к этой игре опять. Так что попробуем сначала бочки расстрелять. Мы те, кто увидел свет и не пошел на него. Мы те, кто отверг дары ложного бога. Те, кто отказался присоединиться к демону. Какую-то крутилку вставить надо. Объединение. Легион. Вот там, да, мы видели эту штуку. А я не знала, что тут еще есть вот это вот. Как будто рычага какого-то не хватает. Может, надо сразу чинить вот это? То куда ее вывести? Вывести на потолок вот сюда. На стену она не хочет. Ее вообще наверх провести надо. Вот так вот пойдет. Интересно, смогу вот так сделать или нет? Надо, наверное, подняться наверх. Почему-то враги еще не вылезли. И можно... Как же сделать-то? Перекинуть вот так. А почему штука не работает?
Прикинь, я провела эту тему, она не работает. Может быть, она не подключена? Она же вот зелененькая должна быть. А как ее туда подрубить? Может быть, она подключится после вот этого рычага? Ну, кстати, когда был первый замес, я даже не заметила никакие рычаги, ничего такого. А, скрипт на врагов срабатывает тогда, когда мы возьмем вот эту вот штуку. Так, ну давайте. Давайте пробовать. Попало или нет? Только не говорите, что это было зря. О, неплохо. А, сумка вот еще лежит. Так, ко мне кто-нибудь идет? Она наверху. Хорошенько. Опа, отлетел. Очень плохо. Да отходи, пожалуйста, отойди. Ой, как плохо получилось. Они как будто все разом выбежали. Такое ощущение, что сейчас выбежали те, которые выбегали во вторую волну. Понимаешь, о чем я? Здесь две волны как бы есть. Вот кто это? Кто это? Это сороконожка или что? Где? А, вон сосун. Неплохо. Песика 3 патрона. А чё так жестко бьют? Почему так больно бьют? Я всего лишь взяла какую-то штуку, а мне таких 3 надо. Ну, статуэтку имеется в виду. Фрагмент статуэтки. Так, и все-таки, почему не подключается вот эта комната? Подключается! Чё, в первый раз я делала не так? Здесь, знаешь, ситуация все страннее и страннее. Это вот как? Рычаг. Жесткий стержень, устанавливаемый в механическое устройство. Ну, я говорю, рычага не хватает. Вот это жуть. Это... Так это реально руки путника. Но внутри похоже как бы на кость.
Насчет мышц не знаю, но как будто кость в середине есть. Ну, может, они и правда люди? Ядро! Вот это да! А здесь? Ремкомплект, офигеть. Так, голосовуха, ладно. Похоже, моя цель организовала здесь нечто вроде гуманитарного убежища. Когда перелом набрал обороты, здесь были рады всем. Несмотря на знание процессов перелома, люди все равно продолжали близко общаться друг с другом. Никто не боялся. Казалось, будто они чего-то ждали. Они готовились к этому и действовали слаженно. Первоначальное расследование подтверждает, что моя цель была их предводителем. Такова наша миссия. Ее цель для экстракции была их предводителем, соответственно, это Элиза Зиберт. Рычаг ребенок. Сразу статуэтки складываем в инвентарь, потому что потом нам нужно будет его освободить. 3 ядра. 3 ядра. Давай улучшим свое здоровье. Точнее, прочность панциря. Улучшение панциря. Ну, 5 единиц из 6, я думаю, это круто. Нас теперь просто так не прошибить. Боеприпасы пистолета, дробовика 2. Пистолетом можно взять все 5. Ремкомплект средний. Тоже куплю. И я сюда сложила факел. Средний. 1 убираем, 2 средних оставляем. И нужно идти открывать рычагами какие-то проходы. Так, сохранялку. Куда ее сохранить? Вот сюда. Так, рычаг. Давай пойдем к тому рычагу, который мы обнаружили первым. Это вот здесь. Пуньк. Ага, она его вытаскивает после этого. Висит, вон руку захватывает. Ну, кто-то там, то ли здесь за стеной, не могу понять пока что. А что было? Кто меня дамагнул? Вау. Надавали энергии металлолома. Лягушечки. И зацени, у меня все еще зеленое здоровье. Неплохо, очень даже неплохо. Так, еще раз убеждаемся, что ничего не оставили. Рычажочек. Все еще в инвентаре, значит, где-то пригодится. Возможно, где-то будет еще проход с рычагом. Кто там шарится?
А, живой. Офигеть! Нифига не понаставили этих штук. Это что, какой-то важный проход прям? Столько челиков его охраняют. Не, локация очень прикольная. Вообще нравится. А какие ворота открыть? Вот эти? Да, рычаг удалили из инвентаря. То есть у нас было 3 решетки. Ну, такая, знаешь, чисто резидентская вещь. А зачем нам его трогать? Даже если я могу прострелить решетку, то смысл? Пущай сидит. Так, поджигание только где? Но у меня есть факел. Возможно, если мы пройдем сюда, найдем что-нибудь для поджигания. Он должен был проложить путь. Предатель. Падший посланник. Падшие отродье. Ангел, предавший свое призвание. Меня штырит, что ли? Так, ну, похоже, с этой стороны мы не пройдем. Я имею в виду для того, чтобы поджечь вот эту тему. Придется делать так. Ну, да, выглядит как отдельная область, которая не соединена с чем-то другим. Энергопластина, кстати, это очень круто. Химикаты, дробовики, ну вообще класс. Такие склепы прикольные вообще. Лечение и у меня еще есть. Но мне кажется, что с нами все это время разговаривает именно Элиза. Но кто ее знает? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, проход номер 1 и проход номер 2. Достигнут лимит металлолома. А может тогда факел сделать? Ну, раз уж мы потратили. Почему бы нет? Блин, или попробовать зайти в ту комнату. Но он красный.
Ох, жесть. Я, понимаешь, я хочу все сразу обойти. Кстати, а что получается? На оружии с шариками у меня есть адаптер, который показывает состояние врагов. Получается, это из-за того, что стрельбой очередями с высокой скорострельностью. На него же идут пистолет... А нет, на него же карабинные патроны. А откуда у меня тогда адаптер на вот этом вот оружии? Не на обычном пистолете, а на дротике. Что-то не пон. Вот надо было сюда идти или еще вернуться пошарить? У меня все время ощущение, что что-то мы точно пропустили. Не, но мало ли. Просто когда у тебя два прохода, ты хочешь зайти в оба одновременно. Вот это как? Это туннель куда? А, это туннель назад, все. Сейчас в этой области еще раз смотрим. Энергия. Когда я здесь была впервые, я ничего не сделала, ничего не взяла. Не, ну в принципе выглядит так, что можно двигаться дальше. То есть там по левую сторону была комната, где мы применяли факел для того, чтобы пройти. И в целом на этом все. Ну да. Что-то подозрительно выглядит. Ну, кажется, я знаю, что будет, когда я возьму вот эту статуэтку. Надо сначала осмотреться. Как смеешь ты думать, что сможешь исправить судьбу человека? Как обычно, недуг. Что сможешь исправить судьбу человека, как обычно, недуг. Болторезик. А, эта комната даже с подарком каким-то. С патронами. А это? Ядрышко. А, смотри-ка. Ну, это печальная ситуация-то получается. Факел, ремкомплект, среднее здоровье, зеленое. Энергопластина и ядро занимают все место. Ох, черт, и что делать? Химикаты создаем. Знаешь, что интересно? Мы же вроде далековато от сохранения. Я пока не беру этот трезубец, потому что это инициирует какой-нибудь махач. Я попробую сходить назад. Знаешь, до какого сохранения? Которое было на месте первого махача. Ну, ничего другого не остается. Потому что ядро энергопластина очень жестко занимает у меня 2 слота. О! Ну вот видишь, каждый раз камера — ценный предмет.
Ну вот реально на этом оружии есть адаптер. Как так-то? Красное здоровье? Неплохо. Так, карабин это тройка у меня. Нужно забрать все вот это, да, камера, ценный предмет, продать. В общем, я сейчас добегу до сохранения, которое на месте первой драки. Так, я сбегала в сохранение, продала то, что нужно, потом купила то, что нужно, восполнила себе факел. Берем ядро, вообще ядро не забываем. По-моему, это третье ядро, которое у меня есть. Их что-то очень много стали давать. Вот здесь мы были? Давай еще раз проверим. Нет, здесь мы не были. Ну, логично сейчас взять трезубец, подраться драку и уже потом идти наверх. Трезубец, фрагмент статуэтки, выполненный из золота. И, да, инвентарь забит. А что, драки не будет? А, она, видимо, будет попозже, потому что такой предмет без драки тебе вряд ли отдадут. Наверное, она будет где-нибудь здесь. Очень атмосферная локация. Даже ничего не дадут? Этот не живой. Это все текстурки. Капец, опять путник. Да вы что, шутите, что ли? Сколько их здесь погибло? Посмотри на это. Нет, место предохранитель. О! А если полечиться? Ремкомплект. У меня 2 ремкомплекта, прикинь. Хотя здоровье оранжевое. Вот вроде уже, понимаешь, 4-е оружие выложила. Ничего лишнего нет. Надо было выжигатель оставлять. Так, а что сделать-то? Давай, знаешь, что сделаем? Если после этого мы поднимаемся по лестнице... Я просто хочу применить выжигатель так, чтобы это имело смысл хоть какой-то. Понимаешь, что я хочу сделать? О, вот это было максимально неожиданно. Тогда все еще проще. Кладем ядро. Пока что. И дуем назад. Я была уверена, что при заборе каждой фигурки... Типа, если когда мы брали фигурку младенца, там была нереальная драка, то если мы берем трезубец, то нереальная драка тоже будет. Но игра решила нас с тобой пощадить. И просто ничего не было. Арбалетный болт! Да вы угораете, что ли? Нет, ты понимаешь комичность текущей ситуации? Комичность ситуации в том, что ну кто же знал, что в уголке нам припасли арбалетный болт, из-за которого нам придется опять возвращаться, потому что инвентарь прокачан на максимум, но нам это не помогает. Трезубец, выжигатель, арбалетный болт. Интересно, надо не забыть о нем, потому что у меня в арбалет 1 болт уже вставлен, надо 2-й вставить. Кстати, давай так и сделаем. Мы вообще прошарено сейчас сделаем. Арбалет 4.
А, у него единица только. А я почему-то думала то, что у него 2 патрона заряжается. Тогда арбалетный болт, отстань. Вот это надо как-то отсоединить. Как его отсоединить? Так, вот это отсоединили. Просто лол. 100 раз туда-сюда ходишь. Ну, вот так вот. Все, предохранитель и голосовуха. 3-й день противостояния. Я пытаюсь удерживать свою позицию. Мне пришлось запечатать проход в подсобку. Вот мои выводы после предварительного анализа нашего сражения. Поведение сирот, обитающих в этой местности, крайне необычное. Кажется, что они действуют более последовательно, согласованно, как будто бы по приказу. Они становятся невероятно агрессивными, когда кто-то пытается приблизиться к внутреннему двору аббатства. После перевооружения я вернусь в бой. Это место нужно уничтожить. Такова наша миссия. Будто бы религиозные люди, когда превращаются в сирот, ведут себя даже по-другому. Я думаю, что это имеется в виду. Возможно, имеет значение, что за человек был. Как думаешь? Интересно звучит. Так, что я хотела сделать, раз уж мы здесь? Мне нужна 3-я фигурка. Есть ли смысл ставить 2, которые у меня есть? Трезубец и ребенок. А, есть смысл поставить предохранитель. И так, что еще я хотела сделать? Ядра. Не тупим, ядра берем. Ядро 1, ядро 2. А у меня их 2 или 3? Сейчас, подожди. Я почему-то думала, что у меня 3 ядра. Я хотела улучшить костюм. Но у меня оказывается, что их всего лишь 2. Это на улучшение вот этих вот количества химикатов и металлолома. Нет. Нет, в таком случае я не буду ничего делать. Сейчас бы вспомнить, куда нам предохранитель применяется. Не вот в эту комнату. Куда он применяется, кстати? Я что-то забыла, куда он... где было то место, куда применяется он. Туалет? Нет, почему туалет? Мне казалось, что это в сохранении. А, кстати говоря, вот у нас же есть здесь еще этаж, на который мы не ходили. А почему мне казалось, то, что применяется... А, ну да. Ну да. Что за проход? Так, это все очень интересно, конечно. Купить, продать ремкомплект, гильзы. У меня вроде все нормально с этим. Патроны карабина. Так, я тогда просто сохранюсь. Все, и первым делом сходим на лестницу. По-моему, мы не заходили, не смотрели, что там такое. Может быть, здесь есть комната Войцеха? Это она? Ключ от кабинета отца Войцеха. А, нет, это не оно. А как тогда? Тогда мы сейчас пойдем лучше его кабинет найдем, а потом пойдем в ту область, которую мы открыли с помощью предохранителя. Это будет как-то логичнее. По-моему, здесь была комната, которая заперта. Вот это оно? Да.
Записку мы читали? В связи с временным недомоганием отца Войцеха все приходские вопросы направлять дежурной сестре. А мы это читали, по-моему. Так, у отца Войцеха было пылесосик старый и много каких-то химикатов, каких-то срезов для стекол. Интересненько. Вентилятор. На столе ключ какой-то. Ключ от колокольни. От колокольни? Еще раз я осматриваю кабинет. Я думала, что-то будет рассказываться. Нет, мы здесь за ключом. Колокольня, то есть это то, что вот здесь вот на лестнице. Навряд ли это что-то, что открывается после открытия главной двери, в которую мы вставляем туда младенца, трезубец и все прочее. Очень навряд ли. Должно быть вот эта дверь. Гуд. Гуд. Копье Рев 1411. Модифицированный вариант дротика с повышенной точностью, предназначенный для стрельбы с зарядкой. Заряженные выстрелы выпускают мощную очередь из 3 снарядов, а незаряженные более слабую очередь. Стоп, дротик это что? Дротик. Это какое оружие? На каком слоте? На 3-м? Сейчас посмотрим, не понимаю. Дробовик это молот, это не должен быть дробовик. Дробовик у нас уже был. Вау! А что за патроны? Да-да-да, патроны нарисованы те же самые, как у оружия с шариками. То есть это у нас прокачанное оружие с шариками. В принципе, вот так вот можно сделать. Дротик, не дротик, молот это дробовик, меч это наш дефолтный пистолет, дротик, копье. Тогда есть смысл простое оружие шариками выложить, а с этим походить и посмотреть, что получится. Вау, вот это прицел. Почему ты продолжаешь сюда ходить? Твоя мать. Ей нравилось здесь. Мне следовало чаще бывать здесь с ней. О, да как ты смеешь? Твое знахарство лишь заставило ее страдать. И может быть именно поэтому я просто должен спасти как можно больше жизней. Но я не могу сделать это самостоятельно. Мы все еще семья. Сара, вам лучше уйти, доктор. Прошу тебя, вернись домой. Я и есть дома. Сложная тема на самом деле отцов и детей, но в данном случае отца и дочери. Очень натянутые отношения. Тяжко, тяжко. Какие у нас варианты остаются? Идти в дверь, которую мы открыли с предохранителем. Все. Кладем в хранилище обычный дротик и оставляем дротик ЛК-102 для стрельбы с повышенной точностью для стрельбы с зарядкой. Все, круто. Один тип патронов на них. Ага, все. Это как? Это баг, он... Подожди, я заблокировала себе дверь? Так как там стоит враг, я не могу туда выйти. Так надо было сразу выходить туда. Теперь он здесь стоит, надо было сразу выходить. У меня по какому-то скрипту просто дверь заблочилась. То есть я по замыслу игры должна была выйти во двор, и после этого там меня бы закрыли.
А я начала стрелять из убежища. Интересно, у меня есть шансы, что эта дверь откроется? Мне пришлось загружать сохранение, еще раз ходить в кабинет Войцеха и потом в колокольню. И все. Выходим во двор. Что тут делал враг? Как он заблокировал дверь, непонятно. Потому что сейчас, как видишь, мы выходим, и его здесь нет. Откуда он взялся, вообще не помню. Кто где? Не, область вот это очень красивая. Церковь прям зачетно сделали. А я не могу сюда прыгать. Не достану. И опять капсула. Маленькая и большая. Такое ощущение, что концентрация капсул какая-то здесь. Чё к чему? Какую-то дверь заела. Давай потихоньку обследовать. Как будто карантинная зона здесь была. Здесь разместили больных. А, ну может разместили тех, кто заболел именно из этих... Из тех, кто живет в церкви, работает там. Ну а кто приперся-то мне к двери? Какой-то враг приперся и сломал мне игру, понимаешь? Да, вот это он получается. Вот он вышел из своей палатки и пришел ко мне туда. Ты дурной, ты мне игру сломала, за тебя я потратила 3 минуты дополнительные. Офигел ты, что ли? Он еще и слепой меня не видит. Отходи, отходи, отходи. Просто чуваки заблудились. Еще что-то? Чья нога там летает? Вот этот откуда взялся? Или это... Или он не помер? У меня вроде 2 легли. Может, здесь какое-то место с баганутыми врагами? Ну, это было смешно хотя бы. Так, болторезик. Ой-ой-ой-ой-ой. Офигеть, энергии сколько дали. Какая-то биомассовая комната. Ну да, короче, тут размещали больных в этом районе. И надо испробовать новое оружие, которое я сейчас держу в руках. Опять какие-то глюки. Как будто бы дверь меня звала к себе. Опа, опа. Это все ты. Куда ты забрал его? Что ты с ним сделал? Это как бы Лидия беспокоится... А, это она ко мне обращается, получается? Потому что я выгляжу так же, как и другой путник. Путник экстрагировал ее сына, и как бы куда ты... Она говорит, куда ты его забрал? Что ты с ним сделал? Это логично. Ой, подарок какой-то? Ядро? Ну это вообще... Теперь я могу все прокачать. Я прокачать себе этот целостность панциря могу. Соответственно, мы пока что не идем на гравитацию. Нам придется вернуться назад. И все это дело сделать, чтобы инвентарь освободить, чтобы панцирь прокачать. Ну это стоит того, но это же ядро, понимаешь? Как без этого? Тем более тут недалеко. Я когда возвращалась в сохранялку в катакомбах,
Я вообще там заблудилась. Ну реально, там сложно как-то мудрено все устроили. Ремкомплект средний. Откуда он у меня? Я его подобрала или как? 3 ядрышка. И теперь будет крутяк. Смотри, что будет. Улучшение целостности панциря на все 6 единиц. Шикарная, шикарная максимальная целостность панциря. И шикарные максимальные слоты инвентаря. Ну это просто. Очень круто. Перезаписываемся. Как враги мне сломали вот этот вход. Это вообще жестко. Я хочу взять выжигатель. Аптечка средняя. Угу. Все нормально. Мы не знаем, что там будет. Гравитация. Может быть, там будет босс? Ну, так, если подумать, то что, смотри, мы с тобой должны получить еще среднюю статуэтку. Ну тогда ладно. Я просто подумала то, что там будет босс, но, судя по логике игры, мы сейчас пропрыгаем какую-то область, где мы возьмем еще одну статуэтку, которая нужна для открытия главного входа в церковь. И вот, мне кажется, после главного входа как раз кто-то такой боссоподобный будет. Ну, это просто логично. А это означает, что сейчас не нужно брать вот это вот оружие, которое ядерный взрыв делает. Капсула такая же, как наша. Что у них тут происходит? Я должна куда-то подпрыгнуть. Это назад? Вроде бы нет. Или да? Да, это назад. Ага. Назад это... мне, наверное, вот сюда. Да-да-да, какая-то крыша. Крыша, как понять-то? Где верх, где низ? Ну вот, вроде как поднимаюсь в воздух как-то повыше. Тут просто очень легко запутаться и прийти назад. Ну это пистолетом застрелим, да? Я знаю, ты не прочтешь это письмо, но я не мог уйти, не сказав ни слова или не сделав последнего признания. Ты же понимаешь, я был солдатом, а долг солдата защищать людей. К сожалению, я слишком поздно понял, что те, чьи приказы я выполнял, не разделяли это убеждение. Когда мне приказали убить снова, я не просто ослушался, я пошел против них. После этого пути назад не было. Ну, подозрительно, что на этой локации так много вот технологий путников. Так много этих капсул, проводов и всего прочего. Это что-то должно значить. Возможно, это из-за того, что исследователь где-то должен здесь быть. Новое оружие, смотри какое. Вау, прикольно. Хочется испробовать, но на ком-то не бомжастом, а на ком-то нормальном. Как будто мастерская по статуэткам. Не знаю, правильно ли я поступил, но думаю, благодаря моей помощи Зибер смог остаться со своими пациентами до конца. Я привез сюда кое-что с металлургического завода. Я не знаю, что это было. Что-то, что они держали под замком во время карантина на металлургическом заводе. Это было что-то важное. Существо. Он называл его гость. Его перевезли. Как бы какой-то мужик его перевез. Изначально он собирался перевести его в больницу Единства, но они узнали о его планах. Зная, что они будут ждать его, он все равно вернулся, чтобы выполнить свой долг. Я уважаю это. Он не боится последствий своих действий.
Он наверняка разделил судьбу своих пациентов и оставшихся сотрудников. Он воссоединился с ними. Хотелось бы, чтобы и мы с тобой могли так. Не, ну Зиберт действительно воссоединился со своими пациентами. Но в данном случае это ничего хорошего. Опа! Тепловентилятор. Блин. Похоже, не время нам ходить с новым оружием. Немножко нужно подождать. Сейчас кто-нибудь вылезет более лютый, и мы постреляем. Ну хотя вот, почему нет? Ну да. Вот это заряженный выстрел! То есть будто бы это какой-то пулемет, а при этом заряженный выстрел очень жесткий. Очень мне заходит эта локация. Очень нравится прям. И катакомбы, и здесь все как сделано. Что? Сколько путников здесь погибло? Это третий, наверное, которого мы уже встречаем. Устанавливаю связь с филактерией. Мажец Кшиштов. Сущность получил субъект ND-2544. Эффект карабина наносит дополнительный урон, если стрелять без движения. Продолжить перенос сущности. Мажец Кшиштов. Это получается... А, так а мы свои филактерии... Зацени, как разрабы сделали. Мы свои филактерии сможем собрать сразу же. Марселя Мажеца, его маму Лидию и его папу Кшиштофа. Это очень странное имя, но как есть. То есть мы можем носить 3 сущности, и мы можем собрать себе целую семью. Вопрос только, зачем и что это даст. Карабины доп. Урона стрелять без движения. Ну, я не думаю, что это стоит делать. Соединение разорвано. Это, конечно, интересно семейку себе посадить. Но нет. Как-то не было времени на заряженный выстрел, пришлось 2 патрона потратить. Я вижу меч, я его вижу. И возьму его чуть попозже. Так, пистолета, химиката. Зачем вот эту дырку сделали? Хорошо, фрагмент статуэтки выполненный из золота. А я могу пройти в окно? Реально могу. Ну, может, нам на гравитацию надо? Ну, все. По сути, мы должны сейчас... Я знаю... Почему ты оскверняешь этот проклятый порог своими стопами? Мне явилось это откровение, Пилигрим. Я знаю, почему ты будешь проклятых от их вечного сна. Сна боли и лихорадки. А чего я не могу уцепиться никуда, мне интересно? У меня не появляется кнопка. Почему я не цепляюсь? А, да ко мне не надо, получается. Мне кажется, вот та, которая с нами разговаривает, будет боссом этой локации. И, скорее всего, это и есть Элиза. Получается, надо идти разгадывать загадку. Так, дай-ка подумать. Если нас ждет гипотетический босс-файт, то мы должны купить себе все, что можем. Ремкомплект большой. Патроны для карабина 18. 900. Так, складываем выжигатель, ремкомплект большой, все в тайник. Ой, забыла продать тепловентилятор.
Продаем тепловентилятор. Потом смотри, что. Болторез вот убирать нет. А я не знаю, кстати, убирать болторез или нет. Это странно. Короче, ребенок, трезубец. И все, даже один слот остается. А если мы идем на босса, ну тогда после того, как решим вот эту загадку... нам надо 6 слотов на загадку. После того, как решим эту загадку со входом, мы заходить не будем, мы вернемся сюда в сохранялку. Возьмем себе все, что нужно. Там лечение, факел и так далее. 3 слота есть. Все, теперь нужно решать. Твои старания тщетны и бессмысленно, ибо речи его яд, а мысли заговор. Убирайся! Он теперь наш. Он терновый венец на наших головах. Он гвозди в наших запястьях. Так, хорошо. Щит и меч находятся у врат. Щит и меч находятся у врат. То есть ближе к воротам щит и меч. А где меч, а где щит? Ближе к воротам меч и щит. А щита-то у меня нет. У меня трезубец. Ну, короче, меч. Щит ближе к воротам. Щит и меч. Их можно будет поменять местами потом, если что. Дитё сидит слева, а серп около него. Дитё сидит слева. Дитё, вот оно, серп возле него. Так какой котел ты? Бери вот эту. Бери серп. Серп не берется? В смысле, серп возле него? Он не возле него, он на другой стороне. Трезубец там, где котлу стоять не дано. Трезубец там, где котлу стоять не дано. Ну, здесь котлу стоять не дано, наверное. Ребенок. Какой? Зачем ты взял ребенка? Ребенок, котлу достоять не дано. Во, красота или нет? Щит берем. Щит ставим слева, а меч справа. Открылось. А фиг я зайду без полного обмундирования. Давай с этим покончим. Угу. Сейчас бы с этим покончить при помощи 6 патронов. Угу. Да-да-да-да-да. Да-да-да. Арбалет. Болторез. Иди отсюда. Горючая факела. Зацени. Арбалет, арбалетный болт. Что-то я подозреваю, что там может быть босс. И поэтому такое разрывное оружие нам прям классно пригодится. Болторез. Выжигатель обязательно. И что касается ремкомплектов. Большой, средний. 2 средних забрать и 1 большой. Ну, как-то вроде что-то. Но патронов не то чтобы много. Для карабина вот вроде бы 27 плюс 12. Для дробовика всего 7. Дробовика, но я могу еще взять. В принципе, нормально. Вот могу еще дробана взять. Инвентарь забит. Но если мы будем драться, то мы потратим это все. Все, это круто. Но если там внутри церкви будет еще сохранялка, ну тогда окей. Я очень надеюсь, что там не будет ничего, куда нужен болторез. Что это такое? Это заставка, я не могу посмотреть даже, что там сбоку. Это что-то с руками, что ли? Там еще один путник, это уже 4-й. Зачем тебе нужен этот древний гниющий труп? Этот ложный вестник. Этот жалкий заклинатель, говорит мать Элиза.
Тот, кто пал пред людьми. Падший пророк. Мне нужен тот путник. Отойди, или я буду стрелять. Мы этого больше не боимся. Что за жуть? Мы предупреждали тебя, Пилигрим. Теперь ты присоединишься к нам в нашем вечном бдении. Как же это люто выглядит. Так, а она вообще подвижная или неподвижная? Или она стоит на месте? Она будто бы неподвижная. Я на нее приклеила выжигатель, но это не имеет смысла. Я просто предполагаю, что это не первая попытка, не единственная попытка ее убить. А, она не двигается, она пускает эти штуки. Блин, я не сделала экипировку этого мощного оружия. Представляешь? Вот это лютая жесть! Ну, мать, Лиза так мутировала, прям жестко. Вот это стреляет офигенно. Интересно, ей надо стрелять в определенное место или как? Но кажется, что нет. Наверное, стрелять вверх и все. Ай, не заряжен дробовичок. Что ты такое? Просто жесть. Я, знаешь, чисто прокачала себе костюм на максимум, на максимум этого брони. И просто теперь стою перед боссом и выпендриваюсь. Не, я не пытаюсь выиграть, я пытаюсь понять, что с ней делать. Ну, поджечь ее никак нельзя, да? Дробовик один остался. Так, ремкомплект большой. На меня что-то сопля какая-то попала. Я не знаю, на меня что-то попало. Я просто пытаюсь понять, какие-то точки конкретные или что. Потому что босса не двигается, по сути. Опасно было бы, если бы она двигалась. А так, получается, она стоит на месте, там, плюется и все. Понимаешь? Просто вопрос в том, что я в нее 2 арбалета выстрелила. 2 вот этих ядерных взрыва. А смысла не было.
То есть ее надо мочить как-то... Я просто боюсь, что дробовик не достает, слишком далеко я стою. Надо мочить именно вот этим копьем. Понимаешь мой ход мыслей? Может быть... Выжигатель я в нее кидаю, смысла нет. Соответственно, нет смысла тогда его с собой брать. Факел тоже как бы. Ремкомплект большой, средний. Большой, средний. Мне кажется, у этого босса дело только в том... Дело только в том, что ее нужно просто обстреливать в тот момент, когда она не выпускает эти зеленые сопли. Мне кажется, так. То есть мне еще нужно что? Патроны для карабина. Так получается. Карабином ее долбить. Но пистолет, мне все равно его неоткуда сделать. Пистолетных патронов только 6. Я успела бочку сделать. А, ремкомплект дают, я не могу его взять. Так, ну что, начнем с этого? С арбалетика? Жесть! Ай-яй-яй, я хотела отойти. Блин, она не зарядила его, прикинь. Жестко. Я просто боюсь, что мне патронов не хватит на это все дело. А так-то что, она даже не двигается, она просто плюется. Ой-ой-ой-ой-ой! Она как будто заклинание какое-то делает. Ну это реально так выглядит. Вот она как бы призывает щупальца. И как бы все, патронов на карабин практически нет. Зачем они дают выжигатель? Он что, реально может как-то помочь? Ну вот я на нее прилепила. Практически на голову, и он не работает. Зачем его дают тогда?
Так, то есть они предлагают мне прямым текстом мочить босса при помощи пистолета. Или все-таки есть смысл дробовик применить? Ну, чтобы применить дробовик, нужно очень близко подойти. Я вот не уверена, то, что он вообще долетает до нее. Но все-таки дробан для близкого расстояния. Оу. Ну это опасно сюда подходить. Интересно, что они предлагают? Ну, не может же такого быть, что ей стрелять нужно только в голову, например. Потому что голова подвижная. Мне кажется, стрелять нужно просто в верхнюю часть. Да что ж такое? Ну, почти забежала же. Так, ничего нет. Что я такое сделала? Стоп! Мне удалось попасть в факел. Ой, факел, говорю, выжигатель. Я на нее налепила выжигатель, и потом пистолетным патроном попала в него, и он взорвался. А чё, так можно было? Не, вот это максимально неожиданно. Подожди-ка! Стоп, я просто подумала... Мне пришла идея, то чтобы побить босса, нужно стрелять не в нее, а вот в эти вот шарики. А если это реально так? Да стой, не бей меня, мне надо выяснить. Ну как так-то? Ну, Маш, ну ладно. Но вот эти вроде бы нет. Но вот те вот шарики оранжевые. Может быть, они как-то на нее влияют? У меня просто в этот заход уже патронов не осталось. Ну-ка, ну-ка, допустим. Вообще имеет смысл? Я вижу там 4 оранжевых шарика. Есть смысл подобраться к ним и убить их? Ну вот, допустим, вот так вот я сделаю. Ну, до этого я не достану уже. Возможно, нужно попробовать такую тактику. У меня патронов нет, можно ложиться помирать. Блин, я не умираю с бочки. Как умереть-то? Не, я не умираю. Если, типа, зайти на эту локацию и убить все вот эти шарики?
Возможно, знаешь как? Пришла гениальная идея. Возможно, нужно стрелять в нее, потом будут нарастать эти оранжевые шарики. Убивать эти оранжевые шарики, после этого они будут нарастать снова. И таким образом тогда непонятно. Когда я стреляю конкретно по ней, например, вот этим сильным оружием, наносится дамаг или нет? Или дамаг этому боссу наносится чисто через эти шарики? Вот этого я не могу понять. Интересненько. Но я, наверное, начну с вот этого оружия. Сейчас была конкретная ситуация, то что я потратила все патроны вообще подчистую, и ничего не произошло. Давай посмотрим вот на шарики сейчас. Вот почему-то... Как будто бы вот только так я дамаг наносится. Возможно, все это время я стреляла не туда, куда надо. Это была проверка теории. Но вот сейчас будто бы стало заметно, что что-то происходит. Вперед, схвати ее. Приведи ее ко мне. Ну все понятно, я разгадала это все. Я-то это разгадала, получается. Чисто на шариках надо проходить. А я ее долблю, ничего не происходит. Интересно, почему? Она с одного патрона и не убивается. Смотри на наше тело, пилигрим. На нашу паству. Она как будто бы слилась с прихожанами. Ой-ой-ой-ой-ой, их стало много. Да как так? Да, вот это я разгадала прикол. Опасненько, опасненько. Я перезарядку не могу сделать. Так, ситуэйшн накаляется явно. Да как так меня бомж убил 2 раза? Меня просто бомж убил.
Хорошо. Так, бомжи сюда, сюда, сюда. О, как много вас. Что-то я не попадаю, да? А то, знаешь, во второй заход было такое ощущение, то, что мы наносим ей дамаг, но стоим на месте, будто бы ничего не меняется. И ведь на самом деле так и оказалось. Ой, много пошло. Хорошечно. Еще и удалось увернуться от Риготы, прикинь. Что-то происходит. Ты узнаешь, что значит быть поглощенным желчью и болью. У нас что-то открылось. Что-то открылось, что-то произошло. Да, этот босс явно непростой, босс с приколом. Узри, пилигрим. Мы часть друг друга. У меня просто голос уже сел. Что случилось? Почему она упала? Она почему упала-то? Я же прожала здоровье. Я же полечилась, слышно было, почему она упала, как так? Дошла до этого же места, на котором меня убили, нелепо просто. А, тут сильное отравление какое-то идет. Лягушки! Надо как-то выжить. Ой, как все плохо, как все плохо. Короче, стоять в этой жидкости вообще не вариант. Жесть! Жжет! Как же жжет!
Надо при этом не в кислоте стоять. В кислоте не стоять и еще как-то обороняться от этого всего. А, лягушка может убить пацанов? Я даже не знала про это. Блин, может взять... Я не знаю, пистолетом расстрелять или что? Жесть! Отец, прости меня. Отпусти мои грехи. Я чувствую... Он с тобой? Мой отец сейчас с тобой? Это как бы остатки разума в этом чудовище, остатки личности Элизы. Спрашивают, здесь ли доктор Зиберт. Да, он здесь. Мне очень хотелось ему бы сказать. Сказать бы ему. Мы оба ошибались. Мы просто попусту тратили время друг с другом. Я очень сожалею об этом. Бог дает мне еще один шанс, чтобы встретиться с ним. Мой настоящий Бог. А не эта тварь. В этот раз я не побоюсь. И я не буду сомневаться. Я не отступлю. Я готова. Я вверяю себя в руки твои. И вот понимаешь, когда ты знаешь, что тебе делать, этот босс кажется уже вообще не страшным. Ну, что сейчас было такого реально сложного? Ничего. Понимаешь? Ничего. Все было просто окей. Нет места горючего факела. У меня вообще все подзабито. Плюс к тому надавали патронов. Короче, зачем я взяла арбалет и арбалетный болт? Зачем я взяла гильзы дробовика, непонятно. Я надеюсь, что сюда можно будет вернуться, чтобы лут собрать. Так, выжигатель еще лежит. Вообще, я сейчас зашла просто с первой попытки. Раз-раз профессионально раскидала. Ничего такого сложного нет. Просто изначально, да, мысль такая, что надо в нее стрелять. А на самом деле, нет. Я нашла исследователя. А что, он помер или он живой? А, у него шлем другой, как у смотрителя. Он мертв. Это плохо. Что? ND F077. Смотритель. Он знал об этом? Почему он мне не сказал? А что не сказал-то? ND F077. Открываю журнал предшественника. Пытаюсь восстановить данные. Твоя последняя цель? Вероника Каминска. Ну, это мы как бы знаем. Вероника нам говорила, что она была его целью.
Это из-за нее ты остановился. Ну, посидеть, отдохнуть надо, я считаю. А что ей в номере не понравилось-то? Почему ее так напрягло это? Какой она номер увидела у исследователя? Есть что-то еще? Тут сообщение. Это предупреждение. Я ухожу, потому что больше не верю в истинность призвания. Что? Может быть, мне не стоило сближаться с людьми. Но когда я это сделал, я узнал, кем они были на самом деле. И поэтому я не думаю, что наша работа помогает им стать лучше. Их неидеальность делает их идеальными. Это факт. Они полны надежды, непоколебимы, талантливые. И они сами решают свою судьбу. В отличие от путников. Именно поэтому я не позволю им стать шестеренками машины, которая лишает их человечности. И самое главное, я никому не позволю забрать ее. Потому что только она смогла увидеть во мне одного из них. К счастью, я думаю, что нашел способ все остановить. Больше никаких экстракций. Никаких пробуждений. Но для тех, кто все еще здесь, если вы все еще здесь каким-то образом, ни за кем не идите. Не доверяйте объединению. Для объединения важно только одно — утолить собственный голод. Что это значит? Ты просто хотел защитить людей? Защитить ее, Веронику. И это все. Но мы еще не все поняли. Давай вернем тебя к терминалу. Может ли то, что записал исследователь в своем сообщении? Да ладно. Отнести тело исследователя обратно к терминалу. Я-то отнесу, но мне нужно как сказать, собрать здесь все. Я ж не могу бросать здесь патроны на произвол судьбы. Чую, по звуку все плохо. Капец. Обычный бомж меня убил. Я стреляла по бочкам, попала по врагу. Но меня не пустят, да? Или меня не пустят сейчас? То есть мой план вообще не сработает, собрать здесь лут, собрать патроны.
Мне что, реально просто убегать? Я даже оружие сменить не могу. Мне нужно поскорее выбраться отсюда. Какая же она сильная, что она его тащит. Короче, я хотела сказать... может ли быть такое, что путники реально люди? Но только они что, не знают об этом? Хотя это выглядит странно, если ты, допустим, раньше был человеком, потом тебя перепрограммировали, к примеру, и ты стал таким бронебойным путником. Но я не знаю, можешь ли ты забыть о том, что ты когда-то был человеком? Я что-то вот у меня не вяжется, я не могу понять сообщение исследователя. Патроны, которые лежат в церкви, рип. Просто рип. До свидания, патроны, мы вас никогда больше не увидим. А, ну, кстати, на трамвае вот везти обратно. Только как трамвай развернуть? А трамвай едет в обе стороны? Это навряд ли. Что произошло здесь? Это валяются эти сироты. Ну, в смысле, вот наши враги обычные. Смотритель? О, нет. Опять? Ладно. Я в порядке. Тут перестрелка была, что ли, какая? Отнести тело к терминалу здания выполнено. Выяснить правду у смотрителя. Тут их куча просто. Смотритель. Его что, мочканули? Где ты? С возвращением, исследователь. Что? Чё за фигня? А где наш Кент? Наш родной смотритель. Если бы я мог использовать спящих. Если они не активны, значит у них нет сознания. Это бы не считалось бесчеловечным. Если бы я достал их, я мог бы добыть из них несколько полезных деталей. Не для того, чтобы отнять жизнь, а противостоять смерти. Нет, нет, все не так. Это не злоупотребление силой. Это скорее дар. Простой, но такой божественный. Divine. На кону выживания. Что-то не поняла смысла вот этого вот рассказа. Divine — это божественный. Вдруг кто не знал. Найти смотрителя, выяснить, что за дверью.
Ты помнишь? Ты вообще знал, что ты был исследователем? Не понял. Это такой же номер, как у смотрителя, что ли? Она это имеет в виду? F077. Что-то я не понимаю. Откуда мне знать эти моменты? Так, ну там какая-то биомасса. Рычага никакого нет. Выяснить, что за дверью. А, мастер-ключ от участка. Короче, профукали мы с тобой патроны на церкви. Можно немножко порастраиваться. Нам до сохранения нужно сбегать. У нас с тобой слишком много всего в инвентаре лежит. Кстати, давай глянем. Здесь дают что-нибудь? Типа, да, выжигатель дают. Выжигатель, карабин. Что еще дают? Это что? Дробовика. Выжигатель убираем, потому что мы его здесь возьмем. Я сейчас пытаюсь проанализировать, какая жесть происходит. Я не могу понять, так все-таки люди они бывшие или нет. Я не могу связать эту картинку воедино. Я могу догадываться и, конечно, тебе рассказать свои теории, но я не хочу портить твое личное впечатление. Потому что, возможно, на данный момент времени ты думаешь не так, как я. У тебя есть какие-то другие идеи, например. Так, что мы хотели? Выжигатель. А у меня его и нет. Арбалетный болт и арбалет убираем. Средний ремкомплект малый. Малый убираем, 2 средних оставим. Горючее факела. Все, в принципе, окей. Сохраниться вот на какое-нибудь нижнее сохранение не помешало бы. Что тут вообще произошло? Смотри, просто трупцов кучу накидали. Почему не напали? Их что-то спровоцировало или как? Так, выжигатель поехал. Ключ от подземного милицейского участка в терминале. Гильз дробана. Ах, черт, да надо было выложить. Тогда берем дробан и будем с ним играть. А куда ключ применяется? Что это за место? Что за этой дверью? А тут же была кнопка Е, почему ее нет? А куда ключ надо вставить? Я не вижу места применения или что? Подземного милицейского участка. Откуда тут милицейский участок? Может, надо туда, в главный зал вернуться? Опять скримеры. Тьма. Здесь только тьма, говорит Вероника. Так, может, нам вот сюда? А, это вообще не открывается. Может, Веронику кто-то захватил, и нужно ее освободить? Ключ от милицейского участка. Гражданская милиция. Ну, конечно. Ну, круто. Хорошо ты придумал. Нет, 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 нет.
Вот этот уже мутировал. Полная жесть. Ой, не зарядила, блин. Хотя бы это радует. Пошло прямо в игре сейчас, знаешь, такое жесткое нападение врагов. Они прям пачками могут лезть. Совершенно не жалеют игрока. Так, дробовичок. 2 штуки, но у меня много вот этого оружия. Кстати, вот это вот оружие новое под названием копье. Модифицированный вариант дротика, да? Оно реально очень сильно помогло при босс-файте с Элизой. Очень сильно помогло. Потому что ровно заряженный выстрел убивает одну вот эту штучку, один кружочек оранжевый. Надеюсь, ты здесь. Но вообще, она сказала, лучше бы тебе быть здесь. Но кто как перевел, тот такой молодец. Это прикол, да? Ну почему? Почему? Каждый раз, когда я выкладываю болторез, он сразу же автоматически нам нужен становится. Ну как так? Какие-то компы, вроде ничего нету, голосовуха есть. Я столкнулся с переменной, которую ранее не учел в своих планах. Она проснулась сама. Каким-то чудом сработал протокол запуска рев-капсулы путника. Это я? Прежде чем я понял, что происходит, она уже сидела там, подключенная к терминалу. Я знаю, я обещал себе больше не вмешиваться. Но если бы я не вытащил ее оттуда, она бы там поджарилась. Почему она ничего не помнит? Мне нужно ждать. Мне нужно держать дистанцию. Мне нужно молчать. Я проснулась сама. Наша главная героиня проснулась сама. Каким-то сбоем или каким-то еще, или специально. Но смотритель не знал о том, что у нашей главной героини сработал протокол запуска рев-капсулы. У меня просто горло село уже, я не знаю, может как раз из-за удаления, не знаю. И прежде чем он понял, что происходит, мы уже пришли на терминал с тобой для того, чтобы пытаться делать первое вознесение. А терминал нифига нормально не работает. И смотритель предупреждает об этом, то что мы возносить не можем, потому что так и так. Понимаешь, о чем речь? Получается, все-таки нас разбудили специально или нет? Смотритель, ну хорошо, например, смотритель не знает, по какой такой причине мы проснулись. Он говорил, что 1000 лет ни с кем не разговаривал. И это его голосовое сообщение. Но что-то об этом мог знать исследователь. Возможно, исследователь нас разбудил. Но исследователь сейчас лежит в той комнате, и как-то, я не знаю, мы собираемся к нему подключаться, или мы собираемся смотрителя, короче, как-то позвать для того, чтобы он с этим разобрался. Пока не понимаю. Вернее, до конца не понимаю.
Ай, у меня факел же кончился, точно. Это продажа, ремкомплект, металлолом-выжигатель. А ремкомплект мне нужен вообще? Да, у меня его нет. Тогда знаешь, что мы сделаем? Мы купим ремкомплект маленький, все 3. За 1000. У нас 12 000 еще остается. Так, я вернулась вот в эту область, где нужно было применить болторез. Еще маленечко осмотрим, что тут происходит. И серию уже надо будет заканчивать, уже время у меня нет. Так, болторезик. Интересно, это просто лут? Просто, да не просто, это же ядро. Нет места в инвентаре. Агент Каттерс, город в аду. Так, я дрыжко, и что мы будем с этим делать? Скажи мне, пожалуйста. Мастер-ключ от участка. Может быть, нам удастся куда-нибудь все-таки ключик применить и вернуться за ядром? Вот это что, например, такое? Ну, откуда мы знаем? Может быть, сюда куда-то применяется? Ты меня слышишь? Говорит Вероника. Стоп, Вероника может связываться с нами по телепатической связи или что? Так, нужно вернуться за ядром. Нет места химикаты. Не, ну реально, что ли? Патроны для карабина. Боеприпасы пистолета, карабина. А, они даже у меня в 2 слота перешли. Не, какая-то жесть получается. Получается, логика-то в чем? То, что мы сейчас переходим в какую-то подземную область, где с нами уже начала разговаривать Вероника. Хотя как, абсолютно непонятно. Как она связана с исследователем, тоже непонятно. Я же не могу пойти в ту область и оставить ядро. А вдруг мы не вернемся? Хотя по-любому вернемся. Ну, может, вход закроют, откуда я знаю. Ремкомплект малый-малый. У меня все маленькие, что ли? Боеприпасы карабина. А дробовика 2. Карабина вот так. Ну что, я сбегала за ядром, забрала его, потому что такой предмет терять, конечно же, нельзя. Вот, ключ от участка у меня сохраняется, болторез тоже со мной. Тогда я думаю, то, что на этом серию закончим, потому что исследовать новый участок, для этого нужно время. Сейчас мы спустимся туда вниз, наверняка там будут какие-то драки и все прочее, и непонятно, когда мы дойдем до следующей комнаты сохранения. Тогда продолжим с милицейского участка в следующей серии. Всем большое спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайк под этим видео, если оно вам понравилось. И не подписывайтесь на канал для того, чтобы пропустить все самое интересное. Всем желаю хорошего настроения и всем пока-пока. This is the future.